Так, сегодня тоже хотел пару слов сказать у костерка. Прекрасный воскресный день был, такой интересный, вроде пасмурный, но сначала солнечный, а потом пару тучек прошло, но так ничего и не пролило стороной. В общем, что сейчас такое актуальное и важное, это в русле всего, то, что я вижу, это, например, арест Гиркина, Стрелкова. То есть такая скудная была информация в прессе. Ну, как бы есть же еще там пресса разная и так далее. То есть как информация все равно поступает как-то. Ну так вот, очень странная, как странно, все объяснить можно. То есть еще раз я говорю, я не состою ни в какой партии, я не оппозиционер, я не работаю на государство. То есть я по образованию социальный философ, мне интересно, что происходит социальное, такое вот структура социальная. Вот что видится. То есть видится, что после мятежа Пригожина в Кремле восприняли это всерьез и начали такую другую политику вели, начали некоторую зачистку. Здесь вспоминается Сталин с его зачистками, но там, конечно, было совсем жесть. Ну, то есть там, если историю покопаться, там репрессии-то были они именно из-за зачистки, то есть там была борьба за власть, и он, соответственно, отдал некоторым людям указания сделать зачистку, а те тоже восприняли слишком близко к сердцу и начали зачищать очень жестко через систему вот этих гулагов и так далее. Ну, в данном случае, конечно, все далеко до такого, но мы можем видеть, например, то, что мы можем видеть. То есть, вроде бы с ЧВК Вагнера, с Пригожиным как-то это решили бескровно. И слава богу, я вот до сих пор этому рад, потому что здесь с одним юристом разговаривал, международником причем, и он говорил, а как это вот по закону там должны были там уничтожить вагнеровцев по пути в Москву. Да нету таких законов, чтобы там чего-то уничтожать там и так далее. То есть то, что относится к армии, там какие-то другие начинают работать, скажем так, правила и законы. Там важно именно принятие решения кем-то, вот руководителем. Абсолютно поддерживаю, так сказать, мудрость Путина, потому что не пустили все это на кровавый бой. Понятно, что там уничтожили бы эту колонну. У них нету там тех же Искандеров у той колонны. Там как бы, ну, очевидно, что там все уничтожалось бы. Другое дело, что нужно ли это. Поэтому, ладно, ну, в общем, после этого, как я понял, были приняты все это серьезно, начали шерстить. Например, еще исчез Суровикин, его, не знаю, скажем так, в какой-то прессе, около прессы обсуждали это, куда он исчез, его арестовали, не арестовали. Вроде бы, по данным, он находится дома, то есть, как бы, наверное, не арестован, но... Насколько я понимаю, он был как-то связан с вагнеровцами. Но он осудил их выступление, когда оно еще только началось. Ну и как-то его вот, видимо, там пытаются понять, как это все произошло, разбирают по всем кирпичикам ситуацию. Ну, это все правильно, потому что очевидно, что это было чем-то таким очень странным и, то есть, как бы, странное формирование, которое, опять же, я смотрю не с оценочной стороны хорошо-плохо, а со стороны, как это вообще происходило. То есть сейчас власть пытается с этим разобраться, и это правильно на самом деле. Другой вопрос, почему с этим не разбирались раньше. Ну, этот, кстати, вопрос вообще к нашей власти очень по многим параметрам в этой спецоперации. Почему не уничтожили там в Одессе все эти постройки, все эти связанные с дронами
с оружием, с горючим, только уничтожили только тогда, то есть очевидно знали, уничтожили. Ну, то есть я имею в виду, что очень много вопросов, почему все происходит после того, как грянет гром, и мужик как бы начинает перекрещиваться. В общем, в данном случае то же самое происходит, как я вижу, то есть, ну, как бы идет там, видимо, дернули каких-то генералов, начали всех смотреть, проверять и разбирать. И ну, пару фактов еще таких, кроме Суровикина, который все равно где-то есть. Ну, видимо, где-то его все-таки держат, скажем так. Непонятно где, но он ушел, короче, из поля зрения. Например, был генерал Попов, что-то он тоже забузил, возмущение написал там или наговорил в Минобороны. Его очень быстро, резко сняли. Прям понятно, что это эффект именно проблем с вагнеровцами, когда Пригожин критиковал, а потом раз и дошло до такого, до вот этого вот вооруженного, скажем так, выступления. То есть такое ощущение, что решили действовать по-другому, любых несогласных просто убирать. То есть убирать, и вот этого Попова генерала быстро убрали. Хотя очень о нем хорошие отзывы, что он к солдатам относился хорошо и называл их гладиаторами. Ну, то есть таким полководцем. Кстати, кто видел выступление Пригожина в Белоруссии, там в темноте, правда, было видео. Ну, вот реально, вот с точки зрения какой-то оценки такой, вот человек говорил как некий полководец, то есть какой-то римский вот этот полководец, который выступает перед армией и поднимает ее боевой дух для того, чтобы идти в бой. И вот примерно, да, он и до этого что-то такое же, так же себя вел. То есть на самом деле, стоит как полководец, он реально вот такой вот человек, ну, там, с уголовным прошлым и так далее. То есть, может быть, там к нему особого хорошего доверия-то и нет, как бывшему уголовнику, но вот как полководец, талант полководца какой-то организаторский у него явно есть. Это надо отметить. То есть в данном случае сразу тоже пресекли, Попова сразу сняли, все, убрали. Только что-то сказал. То есть ничего сейчас критиковать никому нельзя, получается. То есть Минобороны открывается больше возможностей, скажем так, для неясных каких-то схем, договорников и коррупции, на самом деле. Это просто факт. Понимаете, когда тебе закрывают все пути какого-то контроля, какой-то критики, ну, очевидно. То есть это любая бюрократическая система так работает. То есть я, соответственно, поэтому это говорю не потому, что я там против Минобороны. Ну, просто так оно работает. И еще вот это вот задержание вот этого Гиркина, то же самое из той же, я думаю, плеяды, что он там что-то критиковал, где-то там что-то, какой-то пост у него был в мае, по-моему, и как бы и здесь на него какой-то вагнеровец, а он не поддержал, он выступил резко против вагнеровцев, когда они вот этот мятеж поднимали, и какой-то бывший вагнеровец на него написал заявление в полицию, и его забрали. Выглядит, конечно, странно, ну, какая-то странная подстава, то есть на Пригожина, если кто-то напишет заявление, его заберут? Нет, конечно. А там на него заявление можно много насобирать, то есть там, ну, как бы вот в связи с мятежом, что он там что-то там нарушил жизнь и так далее. Там, кстати, я посмотрел эту статью про экстремизм, но это в той же статье было про Гиркина. И там такая интересная вообще статья-то про экстремизм, по которой его забрали. То есть там по этой статье можно кого угодно, практически все зависит от интерпретации. То есть там можно легко забирать любого. Что-то сказал, так ты за войну, давай тебя заберем за экстремизм. То есть как бы такое очень какое-то странное такое возникло
положение, вот, то есть как бы, то есть ты не можешь быть, получается, за войну, ты должен либо молчать, либо что, то есть как бы ничего вообще говорить нельзя, получается, то есть непонятно, то есть очень странно. Я опять же говорю, что по этой статье можно кучу людей, вот почти, ну, кучу людей, большую часть людей забрать просто, кто когда-либо что-то говорил. Поэтому, ну, не знаю, вот, к чему это все приведет, будет ли это лучше для общества, будет ли это лучше для спецоперации, то есть непонятно. Вот такие процессы проходят в нашем обществе, то есть, скажем так, как-то патриотом становится быть немножко некомфортно. То есть нужно быть не патриотом. Вопрос, а хочется вообще идти воевать вот, за вот эту вот систему, за такое государство, там голову ложить. Опять же, а воевать ты идешь не за свою семью в итоге-то, ты идешь именно за то, что вот эта система тебе как бы командует. Ну, не знаю, это опять же не призыв там к чему-то, это вот так вот анализ такой вот. Представьте, там вот все это ведет такие вот антипатриотические какие-то вещи, они явно антипатриотические там. И как бы, а смысл какой идти тогда воевать, потому что там какие-то разыгрывают игры. Ну, про это я отдельно еще потом порасскажу. В общем, вся эта спецоперация выглядит очень странной, как какие-то игры политические большие. Народ гибнет, игры идут, все вот так вот продолжается. Надеюсь, все все-таки будет хорошо. Надеюсь, в государстве, там, в руководстве они знают больше, принимают правильные решения. Ну, посмотрим, что нам даст будущее. В общем, на этом до свидания. Такой интересный, хороший вид. На этом, наверное, закончим, да.